Приветствую всех. Заказал вот такую клавиатуру. Так как у меня Mac, сразу появился вопрос. Я столкнулся с таким неудобством. Win у нас отрабатывает как Command, Alt отрабатывает как Optional. Хотя на Mac у меня Command справа, Optional слева. Вот. Сейчас я вам покажу, как пофиксить. Нужно просто зайти в системные настройки, и вы все увидите. Системные настройки. Заходим в клавиатуру. Вот, клавиши модификации. И меняем местами. У нас здесь на Optional был Optional, а на Command был Command. Вот. На Optional мы поставили Command, а на Command поставили Optional. И у нас на клавиатуре Alt будет как Command, а Win будет как Optional.